Дверь открою. Ну, здравствуйте, скажи, Батир. Здравствуйте, здравствуйте, шейтан. Шейтан, Да. как дела-то были? Ничего, нормально. А Нормально. ты где, хулиган, ходишь ты? Трубку не берешь ты, шейтан. Ай, трубку, говоришь, не беру, ага. Да. Че, Батир, как дела-то у вас? Нормально. Нормально, все. Валяется все. Я в пятницу, да, разобрали бы баню. Ага. Ну, а затем нужно мне лишь убирать старых. Че новости от тебя? Так, новости, все по-старому. По-старому. А вы это, ты на дрова ее, ага. Ну, надо дрова, все изучить. Понятно. А у Розата когда был Батир? В мае где-то? Байра, 20 мая где-то? Нет? то уже все были. Курбан Байрам был. А у Роза? Ураза Байрам 31 июля. 31 июля. А, еще будет только. Да. Мгм. Понятно, понятно. О, читай. Че, Погода на неделю, в конце недели похолодание. похолодание? Но опять холодно будет. Вот, блин. Мгм. Вот тебе и лето, блядь. Да, лето хорошее. Видишь, они меняют, да? Ну. В окошко не смотрят. Угу. Вот завтра, ну, сегодня 20 градусов будет, а завтра 26, а среду 25, Мгм. а 18 число 15, а в пятницу, о, почти 11 Да ты, градусов. Батир, как прогноз погоды. А ночью 6 градусов будет. Понятно. Ладно, пойду зайду я. Куда ты? Чё? Нормально, а, Батир? Ну, бить будем сейчас. Рассказывай. Чё рассказывать? Ну, что-нибудь расскажи. Что-нибудь, да? Что будем делать сегодня? Ну, товар сегодня придет. Товар. Будем работать будем, да? А вот мы сидим, работаем. Вот так. Цветочки играем. Ну, лопата, блядь. Да, лопата спит. Спит. О, смотри, гаража. Тебе подарить лопату, Батир? Это? Ну. Не. Ты твой друг отдай. Черенок найдешь, сделаешь. Черенок-то найдешь, Батир, может? Он так бедный, видишь? Что там? Видишь. Половина кто-то съел. Голодный был. Голодный был, да? Ну, кто-то голодный был. Прохладно. Знаешь, ветер откуда? С севера. Нет, этот не север. А? Этот не север. А где тогда? Да, север. Ага, там вот. Но все Да. равно оттуда. Ну, я показываю оттуда. Показывай, блядь. Нет, там север. Там восток вообще-то, ёп. Нет, там восток нету, вот восток там. Компас есть у тебя, Вадим? Че? Компас. А, нету компас. Дома есть. Дома-то? Да, у тебя тоже дома есть, наверное. В телефоне. А на телефоне? Вот кто коллега. Давай, проверяем. Так оно, видишь, он тут не точный, блядь. На телефоне. Ага, Батир, Да. рассказывай. Что сказать, так уже. Ну что, ты Всё праздник рассказал. как? Как? Праздник отмечал ты? А ты? Нет, я уже не праздник. Отмечал, отмечал, не пизди.
Так вы 2 литра самогонки выпили, что ли? Ты что, тормозил? Вы 2 литра самогонки выпили, а? Ты что, тормозил? Удали заново сделай. Удали. Вот, давай заново. Батир! Удали. Ладно. Удали все. Давай сейчас удали. Вот. Короче, пятница разобрали Ну. баню. Убрали. Но половина остался. Бензопила сгорел. Так она не работает у тебя, что ли? Шумит. Только он не хочет крутить. Так у тебя что-то с редуктором, походу. Наверное. Там оплетка или что? Все там. 3000 стоит, блядь. Или Да. 4, по-моему, да? Мы за 4 покупали мы. Да. Да, качество, блядь. Хуевое, да, вот? Оказывается, это такой надо купить, бензиновый. Сколько раз нажимаю, газую, ничего не понял тебе. Там бензин. Так и бензин, что думаешь, лучше она, что ли? Тыркаш ее. Ага, такие. Если не получится, кидаешь кому-нибудь бабушке пойдет. Там надо масло, блядь. Да, масло. Отработка не надо. Не-не-не, там надо красное масло Да, специальное. специально для него. Но отработка для них можно пойдет. Отработка в редуктор, Да. а масло с бензином надо. Да. Ему пойдет, короче. Любой бензопила. У нас это старая бензопила была. Дружба. Всегда Ну. отработка. Нормально. Но это шланг. Конечно, он его толстенький. Ну, А ему пойдет. А некоторые шланг тоненький, а все застрянет, все, что тебе делать? Ты, Батир, на газельке поедешь, ага? Ну да, Домой-то, ага? да. Нет, пешком поеду. Нет, машина стоит, ворот. Загонила, а ты пешком домой пойдешь. А езжай нахуй. Поебать вообще. Не надо. Мгм. Скажи, где водитель? Ой, скажи, водитель дома остался. Мгм. Вот такое дело. Да, Батир. Фотоаппарат. Фотоаппарат? Да. Какой? Есть специальные тоненькие. Как у меня, что ли? У тебя такой, да, тоненький. Ну ты видел меня. Ты показывал по ролику. Мы снимали, помнишь, на маленький такой. Квадратный такой, он как спичный коробок. А это как это? Машина, да? Да, Да. почти. Но у меня тут на телефоне лучше почему-то. Качество. Да? Ну, конечно, телефоном более-менее. Ты за 30, да, покупал? Ну. Вот поэтому. А как это Буратино уходит нос? Такой. Буратино нос уходит. Ну, как длинный. Кнопку нажимаешь, он уходит. Ну, так. Да, вот такой. А, тут такой нету, да? Тут что-то нету такой фотоаппарат. Только в городе. Так, а тут зачем они, кому они тут нужны? Мне нужно. Пошли. Куда? А? Куда, Батир? Туда. Прямо говоришь, да? Да. Или вот, в гараже сломаем. Все берем на 4 стороны. 4 стороны, ага, Батир? Да. Если тут мешает, удобно. Вон, знаешь. Вот. Машину туда разгонял, забор сломал, поехал дальше. Я думал, это газел наш, это УАЗик. Это УАЗик.
УАЗик. Уазик, хуязик. Гаутик. Да. Ну что тут долго? Время сколько? 10:30. Что-то опаздывает, да? Вот шейтан опаздывает. Кто, Серега или кто? Может, другой? Да, не знаю тут. Сегодня понедельник, тяжелый день. Блять, еще какой тяжелый. Для меня особенно, блядь. Да, для тебя, да. Понедельник. Вот понедельник все уходит, закончилось. Вторник, среда, четверг, пятница, уже выходной. Года идут быстрее. Да. Ты что моя дорога закрыл? Какая твоя дорога? Вон там. Кто закрыл? Один человек тут стоит. Уазик. Да. А водитель куда-то убежал. Понятно. Смотри, задний. Капуста. Ты батир, хулиган, блядь. Капуста, капуста. А, если косить надо, да? Так, косить надо, хули. Ну. Все. Сегодня пойду тоже после обеда. Работать буду. Что делать? Тоже косить буду. А есть косата у тебя? Нет, я у этого спрашиваю. У него есть. Себе дольше дома надо косить. Сначала него, потом себе. На. Но музыку слушал, пошел дальше, работает. На. Больше никого не дает она. Мне дает. Кого? Доверяет. Я сколько делал, починил я. На. Вот так. Починил. Да, вот. Ну. Батир. А? Все, товар пришли. Все, выгрузили, аутер. Как? Коробки, говоришь? Аутер. Я поставил туда. Хлеб-то? Ну ладно. Всем пока скажи. Всем пока, до свидания. Потом увидимся завтра. Аутер. Мой завтра, мой в среду, мой в пятницу. Мгм.